Добрий ранок, всіх вітаємо у моєму квітневому саду. Ага, пройшов дощик, у нас тиші шоу дощ. Дущ, всеке гарна у нас натюрмортик, прелість. Це тоже роза, тубіроза, ко не дві. Дві голови, два, два лица. Ой, приліз. Так, зараз повитираю оце все. Божено, все як алмази. Блищить як алмази. Так, по вытирать надо вот эту нашу штучку. Мы вчера там барбекю шарили. Ой, какая прелесть. М -м -м. Щи и тепло. Тепло, пахнет всем всем. Весною неимоверно. Так, все пішла, сроблю себе каву и пройдусь сюда. И... Ой, неимоверно краса красотища так сейчас глянем цищина раскрылась лицевище рано кубиду раскрыется и... вот эту сейчас надо мне повытирать хорошая хорошая такая штучка вот это мы довольны и жарить можно и костер хорошо вокруг него сидит прелесть Какое морхе! Яким вы бачите ваш идеальный ранок? Яким вы бачите ваше идеальное утро? Мое идеальное утро выглядает вот так. Ты знаешь, что это за квиты? А вот А вот это? Подсвечники. Шо? Шо? Колокольчики первое Второе, шо? Подсвечники? Какие подсвечники? Ландыши. Наша мама тоже, или бабушка, моя мама тоже. Ландыши, у была песня, они мне постоянно напевали. Там пел какой-то какой-то дядя пел, и дядя Толя нам еще казав, это мамин брат, э, казав. Вот что вы, Инна, слушаете? Какие-то аба, баниэм. Вот песня Ландыш, она будет жить всегда, слышишь? Там Ландыши, Ландыши, светлого мая, привет. Какой-то дядя там пел. Как-то уже забыл, думаю, я его никогда не забуду. все равно говорил, вот ваши эти петь, баниэм, аба. Ну, мы по-прежнему слухаем абы, баниэм, это сейчас. Ну, я там, если идет где-то по ленте, всегда послушаю, да, вспомню, как мы там танцевали, дискотека, даже в чем я была одета. Синие незабудки. На голландском ферхейт Незабудки. Маленькие такие, невзрачные, но очень красивые. Они бывают разных. Ну как, они вот такие голубые, но там оттенки он розовые есть. А вот это. А это лютики ромашки спрятались, поникли лютики. Вот это выросли у меня на огороде. Я их сразу вырвала, чтобы они не шли дальше. Ромашки спрятались, поникли лютики. Ну, конечно, там, где мы жили, то у нас понятно, что мы понятия не имели, что это за квиты. А я жила, я же с папой жила, это, и с мамой на в военном городке там в всяких лесах жили в лесах вот, вот там в школу вот эти я цветы знаю у нас возле школы в самбаре, мы там где ждали автобуса нашего на наш в старый Самбор на военный городок там у тети у двори было и я первый раз видела что это такое тоже что это такое красивое мы там такие дворы за таким забором кованым это было в Самбаре. Беля, семые Чему с в восьми школе училась. Вот. Ну, ландыши такие ни с чем не спутывают. У них такой тонкий аромат. Специально вырвала, чтобы нанюхаться. Понюхай. Mm -hmm. Mm -hmm. И раньше был этот запах. Запах духов ландыши в то время был тоже. Ужас, вонючий. И ландыш серебристый называл. Загадала. Трошин. Трошин был авто, этот э, артист, который пел про ландыш. Хотя могу и путать. Дядя Толя нам сказал. Вот Трошин это да. А вы это вот свой Баниэм слухаете. У каждого поколения свои, свои песни, свои кумиры. И они чем старше, про все продолжают слушать все эти свои песни. Все прям целые дискотеки. Ну, для нашего возраста. Там... Песни 70-х, 80-х. Да. Солнечко вышло. Тепло. Гарно. Боже. Який сонячный момент. Люди, цінуйте оці кожні такі малисенькі моменти свого життя, Боже, їх класно. Просто насолоджуйтесь оце сьогоднішнім днем. Оце який сьогодні день, От сонечко гріє, тепло, пташка десь там заливається, буде нас зранку, оце вона як почне співати. Спати ж невозможно. Она ждет, когда все этих шумов нет, она начинает спевать где-то там с 4 уже просыпает, 4, 5, а в 6 часов утра тут уже такие хор этих, вот таких ранних пташек. Но все одно, думаю, боже, им там так классно. Цінуйте оці такі малесенькі, затишні моменти. Коли тепло гріє сонечко, у нас оце сьогодні, оце, оце наше. Оце, що в даний момент, оце що зараз, оце наше. То, що було, змінити ми його не можемо, то, що йде, ми його не знаємо. А оце оце наше. Це наш момент. в меня светит, отражаются вот эти зоны панели, светит прямо на меня. Ну ничего, я уже... У меня есть шапочка вот это против солнца с козырьком. Меня тоже так не возьмешь. Сейчас зонтик напну. Приемно сидит, еще не надо было. Еще не такие солнце. Зонтик приятно оценить. на солнечку сидит. Шапочку одела эту свою. козыречком. Так, вот это даже, даже то, что соседи начали что-то пилить, тоже не отравит нам. Это прекрасный момент. Можно или вот это. Сейчас я поверну его куда, куда надо. Так, а сейчас мы разберемся, куда, куда нам его надо. Надо на солнце, да? Так. Вот так вот. Чтобы ноги были на солнце. Ноги могут... я дороблю свои пельмени. То, что у меня был фарш, я вот это их сейчас доделаю, все доробила. И что я уже в самом конце, что я открыла, что они какие вся мука, смотрите, какая инша. И оказывается, что у меня вот эта была мука, это старый дизайн пакетика, видите. Я наводила тут порядок, наводила все, нашла вот эту муку, наверное, была отложенная для панировки. А сейчас у нас, дивитесь, осяж мука. Mm -hmm. Да, тут и у них есть не такие. Что-то у меня, они будут интересные. Смотрите, тут и мука белее. В общем, нашла совершенно случайно вот это. Не обратила никакого внимания. Вот какие-то вроде мне показалось, значит, вот, какой-то цвет вроде у них непонятный в этих формений. Да не показалось, значит, это мука с одного магазина, с одних тех же пакетов. Ну, как-то она что-то там как-то не так, она это и цвет. И я глянула, это же пакеты старые. Пакеты 100-летней давности. Где я нашла их? У меня была мука, кость неважно. Она там что-то не жарилась, не лепилась. Я ее отложила для панировки. Ну, все, она мне как-то попала сюда в дело. И все, я уже все сделала. Ну, только открыла, вот это же было мое открытие. Сейчас осики у нас, упаковка. Все, это уже останется, все равно все съелы. Они все добрые. Ну, просто мне вот в лепке было, вон, вон, и ту же, и цвет у них есть странноватенький. И лепка была у цены на следующий день, вернее, даже, даже через день. Видишь, как-то оно не такое эластичное. Думаешь, что такие. А Так что, если кто там смотрел, думали, что это цвет пельменей странный. Я уже поняла, чего меня такие странные. Так все доварила, бачите, вони якісь як темні. Тому чого вони такі темні? Ну нічого. Слава Богу, що я це все узнала, коли це все позаді. Була б намного бідні, якщо б це узнала, коли я тільки замісила. Думала, Боже. А так уже все, все відварено, все з'їжено. все. Зараз віддільно їх сюди, зеїв називається. Ну, просію просію сюда віддільно відложу, щоб я знала, що це мені чисто для паніровочного мука, там, рибу пожарити чи що. Так що все. Все ця епопія з цією мукою закінчилось. Так що зараз йду їсти. Це вже наклала собі все, вже всі поїли. Так що добре, все Все добре, якщо воно закінчується добре. Все, все останнє це мені поприбираю все. И все. На сегодня эпопея с пельменями заканчивается.